Дианочка, что-то ты мне совсем не нравишься. Давай-ка собираться, поедем к врачу. Шапочка, носочки и соска. Здравствуйте, доктор, а вот и мы. Здравствуйте, здравствуйте. Рассказывайте, как ваши дела? Да все вроде хорошо, но последние 2 дня моя Дианочка стала очень сильно кашлять. Посмотрите ее, пожалуйста. Малышка, дай-ка мне свою пустышку, я посмотрю твое горлышко. Угу. Теперь проверю ушки. Одно. Второе. Сейчас померим температуру. 37. Все ясно. Ну что, доктор, что с моей дочерью?